Истории инки из Лапландии. Легенда о любви на озере Сиида. Часть 2. Глубоко под землей, там, где корни холмов сплетаются и древние камни помнят дыхание первых времен, в безмолвной пещере Нижнего мира обитал Гувлас, дух безмолвия. Он хранил равновесие в Нижнем мире. Гувлас был огромен, его плечи напоминали утесы, длинные волосы струились, как подземные реки, а в глазах горел холодный синий свет, свет неба, которого он никогда не видел. Вокруг него росли кристаллы льда, рожденные из глубины земли, и темная вода медленно текла у его ног, отражая мерцание древних сил. Он был стражем тишины, стражем того, что не должно подниматься к свету. Много веков ничто не тревожило его покой. Но однажды, сквозь толщу камня, сквозь корни холмов, сквозь ледяные жилы земли проникнул звук. Негромкий, не резкий, тихий, как первый луч рассвета, теплый, как дыхание живого сердца. Ни один звук никогда не достигал этих глубин, но этот достиг. По темной воде в пещере Нижнего мира зазвучал йойк, и вода вздрогнула, словно вспомнила о небе. Йойк отозвался в кристаллах древнего льда, прошел сквозь камни, просочился сквозь вековое безмолвие и прикоснулся к сердцу духа тишины, к сердцу Гувласа. И в тот миг что-то изменилось. Сердце, которое веками билось ровно, впервые забилось по-другому. Гувлас не знал этого чувства. Оно было странным, теплым, живым. Йойк не звучал для него как песня. Он звучал как зов, как память о чем-то, чего он никогда не знал. Тьма вокруг него уже не была прежней. Каменные своды дрогнули от его дыхания. Черная вода пошла кругами. Кристаллы засветились изнутри слабым, теплым светом. Йойк тянул его. Ему захотелось увидеть источник этого света, узнать, кто осмелился принести тепло в его бездну, убедиться, что это не сон, не эхо, не иллюзия. Гувлас больше не смог сдерживать себя. Он обратился в черного лебедя и вылетел наружу. Впервые за свое вековое существование. Дух безмолвия летел сквозь границу миров. Тьма расступалась перед ним, но не исчезала. Она струилась следом. Впервые за бесчисленные века Гувлас увидел небо, и оно оказалось не враждебным. Оно оказалось живым. Ему всегда говорили, что средний и верхний миры не для нижнего, что границы нерушимы, что нарушивший их потеряет себя. Его мать не одобрила бы, если бы узнала, что он нарушил это правило. Но Йойк
звал его. И Гувлас понял, он найдет источник этой песни, чего бы ему это ни стоило. Он летел над снежными просторами, и тени его крыльев скользили по белой земле. Вскоре перед ним открылось озеро Сиида. Сверху он увидел девушку, сидящую у воды. Она пела. Ее голос поднимался к небу и опускался к земле, соединяя миры тонкой нитью света. Голос опустился на берег и скрылся в тени сосен. Оттуда он смотрел на нее и слушал. И с каждым ее звуком его сердце билось все сильнее. Он еще не знал, что этот миг изменит судьбу 3 миров. Каждое утро Гувлас летел сквозь бледно-розовый рассвет, сквозь серебряный туман над тундрой, и сердце его отзывалось на каждый звук, словно знало дорогу лучше разума. Он прилетал к озеру Сиида в облике черного лебедя, и каждое утро слушал Йоксаэлье. Он не приближался к девушке близко. Дух тишины прятался в лесу, в молчании. Саэлья пела, ее голос струился над водой. Однажды Саэлья увидела среди отражения неба и облаков отражение лебедя. Только отражение. Самого лебедя видно не было. «Кто ты?» — пропела она, но ей никто не ответил. Саэлья перестала петь. Гувлас не услышал Йойка и выплыл на озеро посмотреть, почему девушка больше не поет. Она увидела его, черного лебедя на воде. Их взгляды встретились. По озеру Сиида пробежала невидимая волна от черного лебедя к девушке-лебедю. Гувлас замер. И тогда, впервые за долгие дни, черный лебедь перестал прятаться. 2 мира смотрели друг на друга. Девушка и не догадывалась, что перед ней не обычный лебедь, а древний дух Нижнего мира, Гувлас, дух безмолвия. Саэлья вновь обратилась Йойком к черному лебедю. «Кто ты?» — пропела она. Черный лебедь медленно поднял взгляд. И тогда Саэлья услышала его ответ. Не словами, не звуком, чувством. Оно пришло к ней волной густой, тяжелой, безмолвной. Одиночество, века тишины, сердце, привыкшее биться в пустоте. Он не умел петь, не умел говорить светом, не знал языка тепла. Он лишь знал безмолвие. Она шагнула к воде и обратилась в белого лебедя. Озеро Сиида словно хранило их тайну. Белое перо коснулось черного крыла, и там, глубоко в сердце Гувласа, там, где прежде была лишь холодная пустота, вспыхнула крошечная искра. Она была едва заметной, но она не гасла.